Я из России, город Люберц. А, понятно. Я нет, я Украина. ивано франковская область. Да я в курсе. Откуда? Чего что, откуда? Чтобы в курсе, что я с ивано франковской областью. Вы ну, же блогер. Я такой не знаю. Я не знаю, у меня вопросов нет. У вас, если есть, спрашивайте. Есть. Вот скажите, почему, как вы считаете, Российская Федерация напала на Украину? По каким причинам? Вынужденная мера была. А, а можете обширнее, в чем вынужденная мера? Я не знаю. Не знаешь, но главное ты говоришь. Главное не знаешь, но ты говоришь. Вот это интересно. Но, понимаешь, мне тебе сейчас, я как бы в рулетке сначала СВО, и вот таких как ты, я заебался. Да не материст, ну не материст! Да и тебя ебать да, не да, должно. Вот. Я хочу и буду. Все да, понятно. Ну, ну, давай, ключевой сын депутата. Это же видно, что ты ключевой сын депутата, да? Да, депутат ты, видишь? Ты не отрабатывай сосательные рефлексы, не дыми мне в комнате, и шаг ты потный, сын депутата. Все, что ты можешь сказать, готовься, готовься, мы придем, готовься голодать потом. Подмосковье. Откуда? Подмосковье. А, Подмосковье. я не услышу. Хочу, я Ивана Франковская область. Хочу У... вас спросить, что вы думаете? Уже куча времени, 11 лет воюю, больше 11 лет, а успехов каких-то никаких нет. Что случилось? Отвай, как... Чего? Дед? Нет, я дядь тебе, да? Дядя, дядя. Дядь, дядь, да. То, что Так, у тебя... Ты, ты что-то у тебя возьми поближе к карту, я имею в виду микропо. То не дай бог, что-то другое возьму. Одиннадцать лет, ну, ну прошу, прошу, Какие 11, ну, ну вот, 20 февраля 2014 года, 11 лет, как Российская Федерация напала на Украину. Mm -hmm. Да. На Что? Не ну, Рейган напал на Россию. Вот это интересно, когда, где? 19 числа. Какого числа? 19 числа, 22 -го года. 22 -го года, да? Да. А где, куда? Почитайте. Нет, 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 не, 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 не надо, подождите, куда пошла? Ну, вот ты, черт возьми. А, город Мариуполь Россия. Мариуполь, Россия. Мариуполь, Россия. Ну да. Да. Мариуполь, Россия. Ну, Ну, хорошо. Да. Я, я тогда перейду с тобой на украинский мову, будем общаться с украинцами. Ну, пожалуйста, пожалуйста. Ну, давай. Так, ты кого-то держишь или нет? Кто? Кого-то держишь. Что? Кого-то ты держишь. Кто? Кого? Ты может, я ж, кого? Когда, я ж пытаюсь читать кого-то тримать. Кого там, что-то? Вот, видите, даже этого не знаєш. А ты сейчас ешь в квартире или Кого, чтобы кто, -то говорит? И на этом ты заканчиваешься с Марьиной. Давайте мы будем разговаривать на южно языке, на русском. Нет, а я, вы знаете, я... Да, я, вы могу... знаете, ты, да. Так, так, так я-то знаю, знаю то, так. То, как я, не ну, знаю. Ты... Ти знаєш, я тобі скажу так. не мій Я на, що... на... на, на русском. На на а скільки ти мов знаєш? Ну, <свист> скільки? Два. Я багато знаю. Два. А, ти язиком... а ти можеш язиком потрогати палець? Ру... Ру... Русский родной і русский мать Я, я ж тебе запитався, чи ты можешь языком потрогать палець. палец. <реш> ну, ж питайся, ты языком можешь потрогать потрогати палец. Что mm. там, что? Где? Ну, по, по, а? Потрогать палец ты можешь. Палусин, палусин, палусин. Алусин, ну, ты можешь потрогать. А я знаю. А я знаю, дивись, скільки язиків. Знаю свинячі, гав'яжі, телячі, крокодилічі, воронічі, петушини. Того знаєш, щоб тобі було ясно. Бачиш, скільки я знаю. А язик це і частина тіла. А Оскільки ти частину тіла, чи, частиною тіла, то ти, можеш путіну, то ти можеш путіну облизати жопу і пішов ти за руським кораблем. Слава Україні! А, а я Україна Івано-Пранковської області. Здравствуйте. Здравствуйте еще раз. Вот ты, вы, поскольку с России, хотел бы вас спросить, вот что вы лично думаете о событиях нынче, что происходит, ну, особенно, как бы сказать, в экономическом, политическом, военном действии между Украиной и Россией? Я считаю, что происходит братоубийственная война, которая связана товарищем Путиным в его имперских интересах имперских интересах его ближайшего окружения и имперских интересах моих сограждан. Я, я извините, понял. Дит Маккола, вы мне в прямом эфире, я больше ничего не буду с вами общаться, я пошел дальше. Все хорошо. Ну, я думаю, вы не обиделись, нет? Нет, ни в коем случае. Ну я же сказал, потому что я услышал первые предложения, как бы еще ничего, но все-таки, все-таки, знаете, мало ли что в Российской Федерации. Вы лучше молчить Что может быть в Российской Федерации, кто-то -то руководителей, знаете, тут такое дело. Ну главное, чтобы вы поняли. Только единственная промарочка, вы сказали, братоубийственное. Тут я немножко мог бы сразу поспорить. Я потому... не согласен хорошо, я, я, я понимаю, что вы не согласны, что праба, прабраты убийственные, окей. Ну вот это единственное, потому что северные корейцы, якуты, бурят, это не братья, не, не славян россиян. Я, я, я говорю про славянские народы. Ну а, ну это такое-то дело. Ну все тогда, я пошел. Дед Макова, давай. А, вам всего хорошего, вам тоже. слава Украине. Героям слава. Да? Сам. Здравствуйте. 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 Как ваши я... ничего? Что? Да. Что? А я можно, я... можно, ребята? Можно, сколько? ребята? Только без обид. Только без Что что? что? Только без Только Я хочу Б... вас спросить. спросить? Давайте. Это бы... Кстати, мой... Кстати, мой... Вот этот. Вот этот. Женщина, Женщина. Что... что на пол а, а, пускай подвинется. Пускай подвинется. Пускай подвинется. Не ругайся, не ругайся. Не ругайся. Я говорю, что Юрия. хочу подвинуться. Здравствуйте. Здравствуйте. О чем вы общаетесь? Да, общаюсь в войне между Украиной и Россией. А что вам непонятно и что вы хотите Вот хотел вас бы вас, молодежи, спросить. Вот как вы думаете, кто выигрывает, кто проигрывает? А ну, молодежь начитанная, больше... Чем? чем вот это, типа, как э, вы имеете в виду, типа, спросить мнение молодежи? Да, вот ты, как. Так бы, мнение, мнение или с источником? Ну знаешь, вот э, можешь и мнение, и можешь с источником. Я просто знаю, что, например, лично у меня внук, ему 17 лет. Он интересуется, спрашивает, смотрит, анализирует, потом свои выводы делает. Тут хочу я посмотреть тебя, ну тебя mm -hmm. сколько где-то. Ну сами... наверное вывод будет очевиден, потому что большая территориальность С Украины была захвачена российской армией. Ну? А подожди еще раз, это как-то я что-то не понял. Ну, большая территориальность. Украины была захвачена российская АМИ. Ага, большая... зах... да. Сейчас, секундочку, я на телефонный звонок отвечу и продолжим. Подождете? Да нет, не буду я тебя ждать. Здравствуйте. Вы Откуда? Город Москва. Город Москва. А я, Ивана Пранковская область. Все вот это спрашиваем. ко мне довели? почему Российская Федерация, больше граждан Российской, почему граждане Российской Федерации все думают, что она победит Украину. Никак никто не может дать ответ. Это мне странно. Еще раз повторить вопрос, вот что спраш... она... Победит. Я спрашиваю, почему вот граждане Российской Федерации, большинство да. думают, что Российская Федерация может выиграть в Украине? А от Украины разве уже что-то осталось? Вызи, Украину вызвали. продали, продали по кускам и разворовали. Ну, Смысл да. уже? Последние куски раздербанить, да и а все. все. А куда пошел?